Глава 1756. Лэй Юньцзы и молниеносная формация. Человекоподобной фигурой был молодой человек в лазурной мантии с парой полупрозрачных крыльев на спине. Черты его лица были вполне обычными, но на его лице было выражение ярости. Ученый человек обратил на него свое духовное чутье, и, немного помедлив, на его лице появилось приподнятое выражение. Он поспешно крикнул: «Будьте осторожен, старший, эта черепаха из камня внизу уже достигла разума и чрезвычайно устрашающая. Первозданная каменная черепаха». Только услышав это, молодой человек, казалось, заметил, что под ним были существа, и, бросив взгляд вниз, немедленно расхохотаться. «Вы четверо — люди. Это должно означать, что небесный город не так далеко отсюда, верно?» Молодой человек даже не удосужился взглянуть еще раз на гигантскую черепаху, и древний зверь, казалось, тоже почувствовал, что этот человек был довольно грозным существом. Она обладала довольно высоким уровнем интеллекта, и в настоящее время его лицо выражало нерешительность. Черепаха явно не осмеливалась совершать безрассудные атаки. Это место все еще находится на некотором расстоянии от высшего небесного города, и если вы не возражаете, мы вчетвером были бы более чем готовы действовать в качестве ваших проводников. Старший, мужчина в красных доспехах, также обнаружил, что база культивации молодого человека была совершенно непостижимой для его духовного чутья, поэтому он немедленно вцепился в Ханли, как спасательный плот. Ученый и две женщины тоже охотно согласились на эту договоренность. Думаю, не повредит, если кто-то пойдет первым. Однако вам придется немного подождать. Эта черепаха, кажется, прилично сильна. Позвольте мне забрать ее внутреннее ядро, прежде чем мы отправимся в путь. Молодой человек повернулся к древнему зверю внизу со слабой улыбкой на лице. Первозданная каменная черепаха понятия не имела, о чем они говорили, но ее сразу же охватила леденящая кровь ощущение при виде угрожающего взгляда молодого человека. Она немедленно издала низкий рев и открыл пасть, чтобы выстрелить толстым столбом синего света. В то же время дюжина или около того щупалец хлестнула в унисон, устремившись к юноше бесчисленными черными тенями. Древний зверь был поражен чувством, что его жизнь находится под серьезной угрозой, и немедленно пришел в ярость. Четверо культиваторов были очень встревожены взрывом гигантской черепахи и поспешно активировали свои сокровища, чтобы создать защитные световые барьеры и быстро отступить. Однако молодой человек только улыбнулся при виде неистовой гигантской черепахи. Он поднял рукав, и перед ним мгновенно возник серый световой барьер. Синий столб света ударил световой барьер, и первым мгновенно растворился в небытии среди вспышки света. Разрушительная атака погасла, как свеча на ветру. Молодой человек также оставался совершенно спокойным при виде гигантской сети из щупалец, которая рухнула на него. Внезапно он взмахнул крыльями, и с раскатом грома над его крыльями вспыхнули бесчисленные дуги лазурных и белых молний, взрываясь в неистовстве. В то же время он вытянул угольно-черную руку из рукава, схватив гигантскую сеть. Затем последовала удивительная сцена. В тот момент, когда он сделал хватательное движение, все дуги лазурных и белых молний сошлись в одном месте, мгновенно образовав огромную лазурно-белую руку размером около 10 футов. Рука полностью состояла из толстых разрядов молнии, и все щупальца, которые соприкасались с ней, были разорваны на части, как если бы они были простыми структурами из папье-маше. В следующее мгновение огромная молния появилась над гигантской черепахой, превратившись в массивную ладонь. Гигантская рука устремилась вниз с угрожающей скоростью, и гигантская черепаха даже не успела среагировать, прежде чем защитный лазурный духовный свет вокруг нее рассеялся, и рука плотно сомкнулась вокруг тела древнего зверя. С раскатом грома появилось бесчисленное количество дуг лазурных и белых молний. Дуги молний явно были наделены чрезвычайно разрушительной силой, поскольку тело первозданной каменной черепахи было обращено в пепел всего за несколько вспышек, и у нее даже не было возможности вскрикнуть до своей кончины. После того, как молния в воздухе исчезла, осталось только ядро демона размером с яйцо, неподвижно парящее в воздухе. Молодой человек сделал хватательное движение, и демоническое ядро сразу же оказалось в его руках. Он небрежно осмотрел ядро демона несколько раз, а затем убрал его во вспышки духовного света и повернулся лицом к 4 культиваторам. Хорошо, мы можем отправиться в путь. 4 культиватора остолбенели от увиденного. Они испытали на себе силы этой черепахи стадии пространственного закаливания, и это почти привело к их гибели. Однако этот молодой человек убил гигантского зверя, как будто это был не более чем муравей. Это было просто невероятно. Может быть, его база культивации намного превосходила даже то, что они себе представляли. Ученый глубоко вздохнул и поспешно поклонился. «Могу ли я иметь честь узнать ваше имя, старший? Может быть, вы культиватор на стадии интеграции тела?» Стадия интеграции тела? Не совсем. Что касается моего имени, то меня зовут Хань, спокойно ответил молодой человек. Этот молодой человек был никем иным, как Ханли.
Прошло более 100 лет с тех пор, как он телепортировался обратно на континент Тянь-Юань. Когда он был телепортирован с громового континента, он оказался в чрезвычайно уединенной части континента Тянь-Юань. Кроме нескольких существ расы Небесного Облака, которые были отправлены сюда для охраны транспортной формации, других существ поблизости не было. После того, как он продемонстрировал этим существам расы Небесного Облака свой нефритовый талисман, он смог уйти без сучка и задоринки. Однако даже Хань Ли не ожидал, насколько долгим окажется его возвращение к людям. С его нынешними способностями даже существа на стадии интеграции тела не были для него такими уж грозными, но континент Тянь-Юань был просто слишком огромен. Вдобавок ко всему, во время его путешествия возникло бесчисленное множество опасностей, и ему также пришлось пройти через территории некоторых чужеземных рас. Несмотря на то, что Хань Ли был чрезвычайно внимателен и осторожен, он все же несколько раз чуть не погиб. Был один случай, когда за ним в течение нескольких месяцев гнались несколько древних зверей стадии интеграции тела, и ему удалось пережить их только в битве на выносливость, полагаясь на свой обильный запас духовных таблеток и духовных камней. Был также один случай, когда он случайно наткнулся на область вечной мерзлоты и был унесен странным ледяным приливом. Если бы не способность его пятицветного ледяного пламени поглотить эту странную ледяную силу, он остался бы там навсегда, как ледяная статуя. Даже в этом случае ему потребовалось около года, чтобы сбежать из этой опасной области, но один положительный аспект, который возник из этого опыта, заключался в том, что его пятицветное ледяное пламя развилось из-за ледяной силы, которую они поглотили. Был другой случай, когда он столкнулся с группой высокоранговых чужеземцев, которые думали, что он будет легкой добычей, поскольку он путешествует один, и хотели убить его, чтобы получить сокровища. Во время последовавшей за этим чрезвычайно интенсивной битвы он был вынужден использовать даже своих золотых прожорливых жуков и сегмент глубокого небесного клинка, убив 8 существ на стадии пространственного закаливания и серьезно ранив 2 существ на стадии интеграции тела. Однако он также был поражен чрезвычайно опасным типом яда, и ему с трудом удалось спастись. После этой битвы он был вынужден уйти в уединение в безвестном месте на более чем 10 лет, прежде чем он излечился от этого яда и полностью выздоровел. После этих переживаний он, естественно, стал еще более осторожным, но, к его большому разочарованию, его по-прежнему постоянно преследовали опасные ситуации. Теперь он наконец понял, почему даже существа, находящиеся на стадии интеграции тела, так не любят путешествовать по целому континенту. Даже со своими способностями он несколько раз чуть не умирал. Нормальное существо стадии интеграции тела, скорее всего, уже умерло бы в пути, если бы они были на его месте. Вот почему только самые могущественные существа всех рас, которые не могли развиваться дальше с обычным уровнем культивации, отправлялись в путешествие, чтобы исследовать целые континенты. Только благодаря такому опыту непостижимо могущественные существа, подобные им, могут улучшить свое психическое состояние и получить представление о возможности для прорыва. Точно так же, хотя Хань Ли столкнулся с таким количеством испытаний на своем пути, он также получил невообразимые плоды. Если отложить в сторону все драгоценные материалы, которые он получил из глубин первозданного мира, только искусство культивации и секретной техники, которым он научился втайне от чужих рас, через которые он прошел, принесли ему огромную пользу. Чтобы не быть обнаруженным этими чужеземцами, он всегда ограничивал свою деятельность окраинами их территории и входил только в маленькие города, которые не охранялись никакими высокоранговыми существами. При этом он смог свести к минимуму риск, на который пошел. Даже в этом случае он не всегда мог полностью избежать всех рисков. Когда он проезжал через небольшой город на территории расы Мин, он встретил чужеземное существо, назвавшее себя Лэй Юньцзы. Очевидно, это было существо на средней стадии пространственного закаливания, но он смог мгновенно увидеть сквозь маскировку Хань Ли, и, таким образом, между ними завязалась ожесточенная битва. Хань Ли намеревался убить Лэй Юньцзы, чтобы заставить его замолчать, но, к его большому удивлению, он не смог ничего сделать с этим существом средней стадии пространственного закаливания. Этот Лэй Юньцзы обладал легендарным телосложением 5 молний, что дало ему врожденную способность управлять 5 совершенно разными типами сил молнии. Кроме того, он также использовал искусство культивации молнии, которое давно пропало в этом мире, и это искусство позволяло ему свободно переключать свое тело между физической формой и формой молнии по желанию. Он был ограничен своей базой культивации, поэтому он не мог поддерживать искусство культивации слишком долго, но этого было достаточно, чтобы Хань Ли был полностью не способен что-либо с ним сделать. Что было еще более ужасным, так это то, что этот Лэй Юньцзы также был мастером формации расы Мин. Он смог объединить эти навыки со своими способностями к молнии, чтобы разработать уникальную формацию, которая позволяла ему по желанию преобразовывать молнию внутри своего тела в любой тип формации. Эти формации включали в себя ловушки, а также наступательные и оборонительные атаки, и их сила и универсальность были поистине поразительными. Конечно, с силами Хань Ли Лэй Юньцзы тоже ничего не мог с ним сделать, и после битвы в течение месяца они двое в конце концов стали своего рода друзьями. Хань Ли, естественно, чрезвычайно интересовался силой молнии и молниеносными формациями Лэй Юньцзы, в
то время как Лэй Юньцзы был очень заинтригован божественной дьявольской молнией Ханьли, а также его молниеносными бусинами и молниями. Таким образом, они двое в конце концов заключили перемирие и начали обмениваться опытом культивации. В результате Ханьли изучил несколько очень практичных формаций молний, и Лэй Юньцзы также поглотил от него немного божественной дьявольской молнии. Только тогда их пути разошлись, взаимно извлекая выгоду друг от друга. Однако либо эти молниеносные формации было чрезвычайно сложно культивировать, либо Лэй Юньцзы намеренно упустил некоторые ключевые детали, но Ханьли никогда не мог контролировать их, как ему хотелось. Более того, часто возникали мелкие проблемы, когда он пытался их использовать, что сильно расстраивало его. После более глубокого изучения этих формаций Ханьли, наконец, смог убедиться, что, скорее всего, Лэй Юньцзы действительно упустил некоторые ключевые детали. Ханьли, естественно, был очень недоволен этим, хотя он также дал Лэй Юньцзы ошибочную версию техники печати молнии, поэтому его шанс успеха при попытке проявить молниеносные бусины был бы менее 10%. Глава 1757. Возвращение в город высшего неба. Таким образом, Ханьли мог полагаться только на свои собственные знания и опыт создания формации, чтобы постепенно исправлять эти молниеносные формации, затрачивая при этом огромное количество времени и усилий. Молниеносная формация, из которой он только что вышел, была для него самым большим достижением. Эта формация могла использовать силу молнии для создания транспортной формации на короткие расстояния, которая работала на расстоянии около 5000 километров. Используя это построение, Лэй Юньцзы смог телепортироваться в желаемое место назначения с точностью до ближайшей 1000 футов, и он мог завершить весь процесс телепортации всего за несколько вдохов. Однако из-за того, что Ханьли получил некорректную версию техники, как бы он ни старался, он мог только случайным образом телепортироваться в пределах 5000 километров. Кроме того, процесс телепортации занял у него в 10 раз больше времени, чем у Лэй Юньцзы. Эта последняя телепортация была еще одним экспериментом, проведенным Ханьли после последних улучшений, которые он внес, но эффект был все тот же. Это заставило его обиду на Лэй Юньцзи вылиться в край, и он не мог не проклясть имя Лэй Юньцзы. К этому моменту ему уже потребовалось более 100 лет, чтобы добраться до этого места с другой стороны континента Тянь-Юань, и он, естественно, был в восторге от этих человеческих культиваторов. Ссылаясь на некоторые приблизительные карты континента, он знал, что находится близко к человеческой территории, но не было способа точно определить, сколько еще ему предстоит пройти. Кроме того, это были первые человеческие братья, которых он видел за многие годы, и их присутствие подтвердило ему, что город высшего неба действительно был недалеко, так как же он мог не быть в восторге? После бесчисленных лет странствий по разным странам он постоянно встречал разных зверей и чужеземцев, поэтому ему, естественно, не хватало того, чтобы снова оказаться в обществе людей. Самое главное, Ханьли всегда беспокоился о Наньгун Ван. Он не знал, успешно ли вознеслась эта его любимая жена в мир духов и прибыла ли она также в город высшего неба. Выражение лица Ханьли осталось неизменным, но в его голове проносилось много мыслей. Он поднял руку, выпустив сияющую лазурную карету. Карета была примерно 70 футов в длину, на ее поверхности было начертано множество глубоких рун. Также были две крылатые марионетки гигантского волка, которые парили в воздухе перед каретой. Все вы, похоже, получили серьезные травмы, которые помешают вам путешествовать на большие расстояния, поэтому вы можете в карете и просто указать мне дорогу, спокойно сказал Ханьли, а затем сам сел в карету. Спасибо за доброту, старший. 4 культиваторов обрадовались, услышав это, и поспешно выразили свою благодарность. Ханьли сказал им, что он не культиватор интеграции тела, но они знали, что он также не был обычным культиватором стадии пространственного закаливания. Иначе как он мог так легко убить эту первозданную каменную черепаху стадии пространственного закаливания? Имея это в виду, они, естественно, не осмелились пойти против его воли. Вдобавок ко всему, они действительно остро нуждались в отдыхе и восстановлении сил, поэтому были более чем счастливы выполнить этот приказ. То, что должно было быть крайне коварным путешествием назад, теперь практически гарантированно было совершенно безопасным сопровождением такого могущественного существа. Таким образом, все 4 влетели в летающую карету в быстрой последовательности, и Ханьли сделал ручную печать, отправив 2 лазурные печати заклинаний в воздух, каждая из которых влетела в одну из 2 гигантских марионеток волка. Неподвижные марионетки сразу же ожили и взывали, размахивая крыльями. Тем временем вокруг летающей кареты возникла лазурная световая преграда, защищающая 4 культиваторов, и карета улетела вдаль, как шар лазурного света. Ханьли сел, скрестив ноги в центре кареты, и спросил, из какого вы региона и сколько времени прошло с тех пор, как вы покинули город высшего неба? Этот ученый явно был лидером 4, и он ответил уважительно, мы вчетвером происходили из секты в районе Сюаньву, и прошло всего около полугода с тех пор, как мы покинули город. Полгода, а? Значит, ты должен быть хорошо знаком с недавними событиями в городе высшего неба, верно?
спросил Ханли, приподняв бровь. Ученый чувствовал, к чему идет этот разговор, и осторожно ответил. Мы пробыли в городе высшего неба несколько лет, прежде чем отправиться в путешествие, так что мы действительно кое-что знаем о последних событиях в мире и городе. Однако, как видите, наши базы культивации далеки от исключительных, поэтому мы не знаем никакой конфиденциальной информации. Хе-хе, не нужно так напрягаться. Я тоже из города высшего неба, но не был здесь много лет, поэтому я просто хотел услышать об общей ситуации. Раз город цел, я полагаю, что чужеземным расам в тот раз не удалось его победить, усмехнулся Ханли. Ученый был несколько озадачен, услышав это, но тут же правдиво ответил: чужеземные существа? Это то, что случилось, когда вы покинули город высшего неба. В то время несколько ближайших рас объединили свои силы, чтобы атаковать город, но наша человеческая раса и раса демонов оказали твердое сопротивление, и обе стороны понесли серьезные потери. Я слышал, что были даже несколько существ в стадии интеграции тела погибли во время той битвы. Однако, как только битва достигла своего апогея, чужеземцы внезапно отступили без предупреждения, и именно так городу высшего неба городу удалось выжить. Они отступили. Хань Ли погладил подбородок, и на его лице появилось задумчивое выражение. В самом деле, было много разных теорий, объясняющих причину этого. Некоторые люди говорят, что наши две расы послали наши элитные силы для нападения на территории этих чужих рас, тем самым вынуждая их отступить. И есть также некоторые люди, которые говорят, что появилось новое высшее небесное сокровище, и все чужеземцы отправились на поиски сокровищ, объяснил человек в красных доспехах. Сердце Хань Ли слегка зашевелилось, услышав это, но выражение его лица осталось неизменным, и он спросил, что ходят слухи о сокровенном небесном сокровище. Это было то, что тогда вызвало настоящий переполох. Некоторые люди говорят, что это сокровище внезапно родилось в пределах определенной чужеземной расы, в то время как другие предполагают, что это сокровище на наш континент принесло чужеземное существо на стадии интеграции тела или выше, другие говорят, что кто-то поднялся из одного из нижних миров и принес такое сокровище в этот мир. Ответил ученый с кривой улыбкой. Хе-хе, кто-то поднялся из низшего царства. Услышав это, Хань Ли невольно рассмеялся. Вы также находите это довольно абсурдным, правда, старший? Высшие небесные сокровища — исключительные предметы. Как мог кто-то из низшего мира обладать таким сокровищем? Мы понятия не имеем, как появились такие нелепые слухи, сказала одна из женщин. Хан Ли неоднозначно кивнул, сказав, это действительно абсурд. Хорошо, расскажите мне обо всех основных событиях, которые произошли в 3 регионах и 7 территориях за последние 200 лет. За последние 200 лет произошло множество крупных событий, которые потрясли 3 региона и 7 территорий, но нам потребуется очень много времени, чтобы перечислить все эти события, сказал ученый с подхалимской улыбкой. Ничего страшного, у нас впереди такой долгий путь, так что у него должно быть более чем достаточно времени для ваших историй, ответил Хань Ли со слабой улыбкой. В таком случае мы сделаем все возможное, чтобы дать точный отчет о хронологии событий, уважительно ответил ученый. К этому моменту он уже принял несколько таблеток и держал духовный камень, который использовал, чтобы медленно восполнить свою энергию. Таким образом, ученый начал свой рассказ. Самым важным событием, которое произошло за последние 200 лет, была смерть небесного духовной владыки несколько десятилетий назад. Он скончался, не сумев преодолеть свою последнюю небесную трибуляцию, и новый духовный владыка вот-вот будет избран из человеческой расы. Вторым после этого было исчезновение юной дочери одного из 7 демонических монархов, монарха Нань Ли. Его дочь таинственным образом исчезла из его логова, и за это монарх поднял огромную суету, которая почти спровоцировала 3 области и 7 территорий на его голову. Тем временем 3 его товарищей вмешались, чтобы добавить детали, которые он время от времени упускал. Выражение лица Хань Ли первоначально оставалось неизменным, когда он слушал эти истории, но в его глазах постепенно появился намек на удивление, которое постепенно сменилось довольно мрачным выражением лица. Казалось, что за те годы, что он отсутствовал, в человеческих и демонических расах действительно произошли несколько потрясающих событий. Только спустя почти полдня 4 человека наконец завершили свои пересчеты, и когда их голоса стихли, Хань Ли погрузился в безмолвное созерцание. 4 культиватора, естественно, с уважением ждали ответа Хань Ли. Через некоторое время Хань Ли внезапно спросил, неужели в эти годы в городе высшего неба не появилась женщина-культиватор из низшего мира по имени Нангунь Ван? Нангунь Ван. Я никогда раньше не слышал об этом имени. Культиваторы из низшего мира, которые вознеслись за последние 200 лет, было чрезвычайно мало, поэтому мы определенно должны знать обо всех их, уверенно ответил ученый, размышляя над этим вопросом на мгновение. Глаза Хань Ли вспыхнули, и ему пришла в голову мысль, когда он продолжил, возможно, она сменила имя. Были ли какие-нибудь женщины-культиваторы, которые в последнее время вознеслись в город высшего неба?
Вознесенные женщины-культиваторы встречаются еще реже, но было несколько, ответил ученый немного неуверенно. Хорошо, спасибо, что раскрыли мне всю эту информацию. Теперь я оставлю вам отдыхать и восстанавливать силы. Хань Ли кивнул с довольным выражением лица, а затем закрыл глаза и замолчал. 4 культиватора также выразили свою благодарность и закрыли глаза, чтобы медитировать. Выражение лица Хань Ли выглядело довольно безмятежным, но его разум был заполнен нежным голосом и улыбкой Наньгун Ван. Он регулярно думал о ней в течение стольких лет, и после того, как он узнал, что существует большая вероятность того, что Наньгун Ван не сможет вознестись в мир духов, его сердце начало биться от боли. Лазурный летающий экипаж летел даже быстрее, чем когда 4 культиватора объединили свои силы, и путешествие, которое должно было занять более 2 месяцев, было завершено всего за 1,5 месяца. Летающая карета остановилась высоко в воздухе над город высшего неба, и на лице Хань Ли появилось сложное выражение, глядя на монолитные городские стены вдалеке. После стольких лет скитаний по чужой территории он, наконец, вернулся в своего рода дом. «Может, нам сейчас телепортироваться в город Старший?» — осторожно спросил ученый. Недалеко от кареты стояла транспортная формация размером в несколько десятков футов, а вокруг нее стояла дюжина или около того одетых в лазурную броню, которые были лазурными стражами. От формации вспыхнул свет, и несколько человекоподобных фигур поговорили с лазурными стражами, а затем те вернулись в формацию и исчезли. Это было не что иное, как транспортная формация, которая вела в город высшего неба. Из-за того, что этот город напрямую обращен к первозданному миру, у него не было обычных городских ворот, поэтому те, кто хотел войти в первозданный мир, должны были сделать это через транспортные формации. Что касается охранников города высшего неба, которым время от времени приходилось выполнять миссии, у них был собственный набор еще более непонятных транспортных формаций. Глава 1758. Въезд в город. Хань Ли отвел взгляд перед тем, как осторожно наступить ногой на летающую карету, и она немедленно начала медленный спуск. Летающая повозка была довольно громадной, поэтому стражи из темной лазурки внизу, естественно, заметили ее, и сразу же к ним полетели всплески духовного разума. Хань Ли провел рукавом по воздуху, и вспыхнул лазурный свет, вслед за которым летающая карета внезапно исчезла. Затем все 5 спустились к телепортационной формации. «Капитан, это ты!» Внезапно один из стражей из темной лазурной горы внезапно вскрикнул от удивления. Услышав это, Хань Ли слегка запнулся, прежде чем взглянуть в том направлении. При этом он обнаружил, что среди стражей темной лазури стоит дородный зеленоглазый мужчина, и он был довольно знаком с Хань Ли. Это был никто иной, как Чжо Чун, который был одним из охранников, которых он привел назад, когда последний раз был в городе глубоких небес. К этому моменту он уже перешел от стадии позднего зарождения души к стадии ранней трансформации божества, и он смотрел на Хань Ли с ошеломленным выражением лица. «А, давно не виделись, товарищ Даос Чжо. Поздравляю, что ты стал стражем темной лазурки», — сказал Хань Ли с улыбкой. «Это действительно вы». «Хм. Вы уже перешли на стадию пространственной закалки, капитан?» Чжо Чун сначала обрадовался, увидев Хань Ли, прежде чем на его лице снова появилось потрясённое выражение. Он обнаружил, что его духовное чутье было совершенно не способно подобрать основу для совершенствования Хань Ли, поэтому он мог только предположить, что это так. Мне действительно удалось перейти на стадию пространственного закаливания во время моих путешествий, и я не думал, что встречу вас здесь даже до того, как я вошел в город, товарищ Даос Чжо. Как все остальные даосы в нашем бывшем группа делает? Спросил Хань Ли с улыбкой. Что ж, вскоре после вашего отъезда иностранные расы напали на город глубоких небес, и почти половина из нас погибли во время той битвы. Остальные затем решили покинуть город глубоких небес, и Фея Сюй и я — единственные, кто решил остаться, ответил Чжо Чун. Фея Сюй все еще в городе? Спросил Хань Ли, когда в его глазах промелькнуло странное выражение. Эта женщина была потомком ледяной души феи, с которой он должен был встретиться, чтобы выполнить задачу, которую поручил ему старший Вэн из рас небесных облаков, поэтому он, естественно, был заинтересован услышать о ней. Фея Сюй также достигла стадии трансформации в божество, и теперь она совершенствуется в середине стадии трансформации в божество. Между прочим, Фея Сюй регулярно упоминает вас, и она всегда говорит, что без вашего руководства она не была бы там, где находится сегодня, сказал Чжо Чун с многозначительной улыбкой, похоже, под впечатлением, что между ними двумя что-то происходит. Хе-хе, я мало что сделал, вы даже не можете назвать это руководством. Фея Сюй достигла своих нынешних достижений благодаря своим выдающимся способностям, ответил Хань Ли, равнодушно покачав головой. Тем временем, когда Хань Ли разговаривал с Чжоу Чуном, 4 человека-культиватора с облегчением увидели, что Хань Ли был знаком с одним из стражей темной лазурной. Похоже, он сам говорил правду о том, что приехал из глубинного небесного города.
Таким образом, им больше не приходилось беспокоиться о том, что он был иностранцем, пытающимся проникнуть в город под маской. В конце концов, такие случаи не были редкостью. Ученый также узнал Чжо Чуна и сказал: «Я рад видеть, что брат Чжоу знаком со старшим ханом. Мы смогли вернуться сюда только после того, как старший хань вмешался, чтобы спасти наши жизни в опасной ситуации». А. Вы четверо столкнулись с какой-то опасностью? Чжо Чун был несколько ошеломлен, услышав это. «Это преуменьшение. Мы четверо почти погибли из-за каменной черепахи пространственного закаливания», ответил ученый с кривой улыбкой. «Хе-хе, наш капитан смог убивать посторонних существ на пространственной стадии закаливания, даже будучи культиватором трансформации божества, так что теперь у него определенно не будет проблем с убийством простой черепахи каменного происхождения», усмехнулся Чжо Чун. 4 человека-культиватора решительно кивнули, чтобы выразить свое согласие с этим мнением. «Я хотел бы поговорить с вами в другой раз, товарищ Даос Чжо, но у меня есть некоторые дела, и я хотел бы сначала войти в город», сказал Хань Ли с намеком на улыбку на лице. «Ах да, как я небрежен. Вы, должно быть, приехали сюда издалека, так что вы, должно быть, совершенно измотаны». Чжо Чун поспешно отступил, чтобы предоставить Хань Ли проход к телепортационному построению позади него. Хань Ли кивнул Чжо Чуну, прежде чем войти в строй, после чего исчез во вспышке духовного света вместе с 4 людьми, которые его совершенствовали. Чжо Чун смотрел на пустой строй со слегка печальным выражением лица. «Вы действительно знаете этого старшего хана, брата Чжо? Он действительно был вашим капитаном. Мог ли он действительно убивать существ на стадии пространственного закаливания только на стадии трансформации божеств? Почему мы не смогли собрать его базу для совершенствования? Может быть, он развил какие-то особые способности?» Все остальные стражи Темной Лазурной не могли не выразить свое любопытство. Конечно, это правда. Капитан Хань был очень известной фигурой среди стражей Темной Лазурной гвардии в те времена, и с его способностями даже средний небесный страж может не сравниться с ним. День. В противном случае я, возможно, даже не смог бы перейти к стадии трансформации божества. Кажется, что он перешел на стадию пространственного закаливания, поэтому его силы, естественно, еще более непостижимы. Неудивительно, что мы не можем подобрать его база совершенствования, ответил Чжо Чун, и в то же время он не мог не размышлять внутренне о том, где Хань Ли был в эти последние годы. Конечно, он никогда бы не подумал, что Хань Ли отправился в эпическое путешествие, охватившее несколько разных континентов. Тем временем духовный свет вспыхнул в обычном зале, и Хань Ли медленно вышел из телепортационной формации, прежде чем окинуть взглядом себя. 4 человека-культиватора также появились позади него. «Мы уже в глубоком небесном городе, так что пришло время разойтись, друзья Даосы», сказал Хань Ли 4 из них. «Спасибо за спасение наших жизней, старший. Пока мы будем жить в павильоне «Весенний сон», если у вас возникнут какие-либо потребности в наших услугах, пожалуйста, не стесняйтесь обращаться к нам», с уважением сказал ученый. И искренний поклон. Без вмешательства Хань Ли все 4 почти наверняка погибли бы, поэтому его слова были искренними. «Павильон «Весенний сон». Хорошо, я буду иметь это в виду. Возможно, мне действительно придется побеспокоить тебя позже». Хань Ли кивнул, бросив на ученого последний многозначительный взгляд, затем вышел из зала. 4 человека-культиватора слегка дрогнули, прежде чем в унисон почтительно поклониться. Выйдя из зала, Хань Ли оказался в другом массивном зале, радиус которого превышал 1000 футов. Были и другие люди, которые также входили и выходили из других залов, связанных с этим, но их было не так много. Недалеко от выхода из гигантского зала стояли 2 ряда стражей из темной лазурки, которые держали диски чужого духа, с помощью которых они тщательно оценивали каждого культиватора, входящего и выходящего из зала. Также был небесный страж в золотых доспехах, который стоял позади стражей темной лазурки, скрестив руки, и холодно оценивал все в зале. Хань Ли сразу определил этого небесного стража как практикующего среднего пространственного закаливания, и после короткой паузы зашагал прямо к стражнику. Стражи темно-лазурные за пределами города отвечали только за охрану телепортационных формирований, чтобы они не пострадали от посторонних существ и зверей, в то время как охранники здесь действительно отвечали за проверку личности тех, кто хотел получить доступ к городу. В прошлом город выдавал временные транзитные значки всем, кто входил в изначальный мир. Однако Хань Ли не возвращался в глубокий небесный город в течение стольких лет, поэтому у него, естественно, не было такого предмета, который мог оказаться немного неприятным. В гигантском зале было не так много людей, и Хань Ли был единственным культиватором пространственного закаливания. Небесный страж немедленно бросил на него взгляд, и хотя Хань Ли оставался совершенно невыразительным, он использовал секретную технику сокрытия ауры. На лице небесного стража сразу же появилось удивленное выражение. Тело небесного стража закачалось, и он появился перед всеми стражами темной лазурной призрачной манеры, прежде чем сложить кулак в вежливом приветствии. «Я Юлинси».
Ваша база совершенствования поистине поразительна, товарищ Даос. Могу я спросить, как вас зовут и откуда вы? Меня зовут Ханли, и что касается того, откуда я пришел, хе-хе, я был стражем глубинного неба более 300 лет назад, ответил Ханли. Небесный страж на мгновение дрогнул, прежде чем его лицо слегка потемнело. Страж глубинного неба. Вы, конечно, шутите, товарищ Даос. Я был небесным стражем несколько сотен лет. Почему я никогда не видел вас раньше? Ханли просто усмехнулся и внезапно поднял руку, чтобы послать шар лазурного света в воздух. Зрачки небесного стража сузились, когда он сделал захватывающее движение, чтобы втянуть шар лазурного света в свою руку, после чего он обнаружил, что это был кулон из лазурного нефрита. На одной стороне кулона было начертано несколько скошенных серебряных рун, а на другой стороне был написан код C56 золотыми буквами. Это был не что иное, как значок темной лазурной стражи Ханли, сделанный много веков назад. Вы — темный лазурный страж? Небесный страж обнаружил, что в это довольно трудно поверить. В самом деле, что-то не так? Спросил Ханли. Вовсе нет, но сначала мне нужно будет проверить этот значок, осторожно ответил небесный страж. Нет проблем. Давай, спокойно сказал Ханли. Небесный страж кивнул, прежде чем потер руки, и нефритовый кулон тут же начал вспыхивать слабым лазурным светом. Это действительно значок темной лазурной стражи, но ваш номер темной лазурной стражи был отменен более 100 лет назад, так что вы уже свободный человек, товарищ Даос, сказал небесный страж с немного своеобразным выражением лица. Я выполнил чрезвычайно опасную миссию много лет назад и стал свободным человеком с того момента, как завершил миссию, спокойно ответил Ханли. Чрезвычайно опасная миссия более 300 лет назад? Небесному стражу, казалось, пришла в голову мысль, от которой в его глазах вспыхнуло потрясённое выражение. «Похоже, ты тоже помнишь, что произошло тогда», — усмехнулся Ханли. «Значит, вы были одним из участников, отправленных на эти миссии. Приношу извинения за мою грубость, вы можете уйти. Однако мне придется забрать этот значок стража темно-лазурный», — сказал небесный страж, почтительно сложив кулак. «Манера». «Конечно. Я не возвращался в город много лет, поэтому у меня нет другого удостоверения личности, и у меня не было другого выбора, кроме как принести этот предмет», — небрежно сказал Ханли. Небесный страж кивнул, прежде чем махнуть рукой, и стражи темно-лазурной немедленно расстались, чтобы предоставить Ханли проход. Таким образом, Ханли вышел из гигантского зала и улетел полосой лазурного света. Глава 1759. Выселение. Лазурная полоса света исчезла вдалеке после нескольких вспышек. Была ли какая-то реакция со стороны охранных дисков? Торжественно спросил небесный страж. Никакой реакции не последовало. Этот старший Хань действительно человек, ответил один из стражей темной лазурки. У него нет транзитного значка, и его значок темной лазурной стражи также истек так давно. Может быть, он все это время задерживался в первозданном мире. Кажется, он, должно быть, столкнулся с некоторыми чудесными возможностями. В противном случае, есть он никак не мог перейти от стадии трансформации божества к стадии позднего пространственного закаливания всего за 300 лет. Но опять же, он действительно человек, так что никаких проблем быть не должно, нос в это дело. Небесный страж некоторое время обдумывал ситуацию, прежде чем покачать головой. Было крайне редко увидеть, как кто-то добивался такого выдающегося прогресса всего за несколько столетий, но в первозданном мире было бесчисленное множество возможностей, так что это не было чем-то неслыханным. Если бы он раньше не был стражем глубинного неба, возможно, его могли бы нанять небесным стражем, но теперь, когда он уже был свободным человеком, он, естественно, не захотел бы исследовать такой путь. Таким образом, небесная стража быстро отложила это дело и повернулась к ученому и 3 его товарищам, которые только что вышли из того же зала. Ханли постоянно осматривал свое окружение во время полета, и, несмотря на то, что прошло более 300 лет, ни одно из зданий в глубоком небесном городе, похоже, вообще не изменилось. По-прежнему было много охранников в черно-белой броне, патрулирующих город на малых высотах, а также множество земледельцев, которые входили и выходили из зданий внизу. Весь город казался довольно оживленным и шумным, и не было никаких признаков того, что на него ранее нападали посторонние существа. Ханли полетел прямо к рынку, ведь он не планировал оставаться в городе слишком долго. Он консолидировал свою магическую силу в течение прошлого столетия, и его психическое состояние улучшилось благодаря многим околосмертным переживаниям, поэтому он уже удовлетворял всем критериям, позволяющим преодолеть узкое место на стадии интеграции тела. Таким образом, он мог попытаться совершить прорыв после еще нескольких приготовлений.
Обладая огромным набором способностей, даже будучи практикующим на ранней стадии интеграции тела, он должен быть достаточно могущественным, чтобы бороться с существами поздней стадии интеграции тела, чтобы он мог фактически делать все, что ему заблагорассудится в человеческих регионах и территориях демонов. Таким образом, что ему нужно было сделать дальше, так это найти уединенное место недалеко от глубинного небесного города и уйти в уединение, чтобы попытаться прорваться. Однако до этого он собирался отложить все на время и сначала пополнить запасы. За прошедшие столетия он сократил свои запасы, поэтому ему пришлось пополнить запасы на ближайшем рынке. За эти годы он смог пополнить часть своих запасов на территориях чужих рас, но он осмелился только рискнуть выйти на окраины этих территорий, поэтому, естественно, он не мог значительно пополнить свои запасы. Если бы он не подготовил многое заранее перед отъездом с громового континента, он, скорее всего, не смог бы остановиться и изучить так много вещей, которые заинтересовали его во время его путешествия. С масштабами глубинного небесного города он сможет полностью пополнить запасы своих запасов. С помощью этих материалов он сможет усовершенствовать некоторые сокровища и пилюли, которые помогут ему в его попытке прорыва. Хань Ли бесчисленное количество раз посещал рынок, когда он последний раз был в городе, поэтому он быстро смог найти дорогу и спуститься перед массивным световым барьером примерно через час. По другую сторону светового барьера находился центр обмена демоническими существами в глубоком небесном городе, а в центре светового барьера находился зал, который был единственным местом, где люди и демоны могли обмениваться драгоценными предметами друг с другом. Хань Ли бросил взгляд на огромный зал вдалеке, и выражение его лица слегка изменилось, когда он увидел демоническую женщину, которая была ему смутно знакома. В прошлом он торговал с этой демонической женщиной бесчисленное количество раз в этом зале и получил от нее много драгоценных семян духовных лекарств расы демонов. Если бы не она, ему пришлось бы приложить гораздо больше усилий, чтобы собрать эти семена самостоятельно. Тем не менее, у этой женщины, похоже, были некоторые довольно важные связи, о чем свидетельствует тот факт, что она знала, что инопланетные существа собирались атаковать глубокий небесный город заранее, поэтому она смогла уйти до того, как начнется битва. Хань Ли отвел взгляд и осмотрелся вокруг, прежде чем войти в один из больших магазинов материалов поблизости. В магазине было около 5 или 6 сотрудников, и красивый молодой человек с улыбкой сразу же подошел к нему. Наш магазин специализируется на продаже всех видов таблеток и материалов для улучшения инструментов. Не стесняйтесь сообщить мне, если вам потребуется помощь, старший. Прежде чем Хань Ли успел что-то сказать, продавец, сидевший на бамбуковом стуле, внезапно обнаружил, что какой-то предмет в его руке начал беспорядочно мигать светом. Он был весьма поражен этим и сразу же вскочил со стула. «Ты можешь заняться чем-нибудь еще, я буду служить этому старшему лично». Затем этот владелец магазина подбежал к Хань Ли с уважением на лице. «Простите меня за то, что я не пришел поприветствовать вас раньше, старший. Я не знал, что вы будете украшать мой скромный магазин своим присутствием». Хань Ли это несколько озадачило. Он не использовал никаких секретных методов, чтобы скрыть свою базу культивирования после входа в город, но существо стадии формирования ядра определенно не сможет собрать его базу культивирования. Однако затем он взглянул на сокровище в руке старого лавочника, и на его лице появилось просветленное выражение. «Я вижу, что у вас есть диск духовного давления. Неудивительно, что вы смогли определить мою основу для совершенствования. Мне нужна большая партия материалов. Приготовьте их для меня как можно быстрее». Хань Ли перевернул руку, чтобы достать белую нефритовую накладку, прежде чем бросить ее владельцу магазина. Пожилой мужчина поспешно принял нефритовый лист обеими руками, прежде чем вложить в него свое духовное чутье, после чего в его глазах появилось выражение удивления и ликования. Это действительно довольно большая партия материалов. Мой магазин сможет предоставить большую часть этих материалов, но мне придется позаимствовать остальное в других магазинах. Не могли бы вы дать мне немного времени, старший? «Конечно, я дам вам 10 минут», — ответил Хань Ли. Владелец магазина был в восторге и поспешно подвел Хань Ли к стулу, затем приказал сотруднику заварить для него духовный чай, а остальным сотрудникам принести необходимые материалы из своей кладовой. После этого он вышел из магазина, чтобы посетить другие близлежащие магазины, чтобы собрать оставшиеся материалы, которые он не мог предоставить. Судя по реакции продавца, было совершенно очевидно, что этот старший был довольно могущественным существом, и все они оценивали его с трепетом и благоговением в глазах. Хань Ли небрежно сделал глоток предложенного ему спиртного чая, прежде чем закрыть глаза, чтобы отдохнуть. Примерно через 10 минут владелец магазина вернулся возбужденно с браслетом для хранения в руке. В этот момент другие сотрудники магазина также принесли кучу разных контейнеров. Эти материалы были довольно обычными для Хань Ли, но они были очень ценны для этого магазина. Проведя несколько раз своим духовным чутьем над браслетом для хранения и этими контейнерами, Хань Ли спросил окончательную цену, и владелец магазина ласково улыбнулся, назвав цену, которая была бы астрономической суммой для обычного культиватора. Однако Хань Ли даже глазом не моргнул, взмахнув запястьем, чтобы подбросить кожаный мешочек в воздухе.
Владелец магазина поймал кожаный мешочек и вложил в него свое духовное чутье, чтобы обнаружить, что количество духовных камней даже немного превышает количество, которое он просил, и немедленно выразил свою благодарность в приподнятом настроении. Перед тем, как выйти из магазина, Хань Ли спокойно убрал предметы. После этого он совсем ушел с рынка и улетел в другую сторону. Несколько часов спустя он покинул глубокий небесный город и полетел к бескрайним просторам горных хребтов в виде полосы лазурного света. Полмесяца спустя Хань Ли покинул территорию, находившуюся под юрисдикцией глубинного небесного города, но продолжил движение, не собираясь останавливаться. 2 месяцами позже лазурная полоса света наконец упала на пышную гору. Свет погас, и на массивной скале появился Хань Ли. Он ненадолго осмотрел свое окружение, прежде чем закрыть глаза и высвободить свое могущественное духовное чутье. Несколько мгновений спустя он удовлетворенно кивнул. В этом месте была приличная духовная жила, и хотя она была не очень большой, в радиусе нескольких сотен километров было изобилие духовной ци, что идеально подходило для его нужд. Однако было невозможно, чтобы такая жила духа оставалась незанятой, и благодаря своему духовному чутью он обнаружил, что поблизости находится дюжина или около того пещерных жилищ разного размера. В наиболее густонаселенных из этих пещерных жилищ проживало более 10 человек в каждом, в то время как в некоторых проживал всего 1 человек. Однако даже самые могущественные из них были лишь парой культиваторов зарождающейся души, в то время как остальные находились только на этапах формирования ядра и основания. Это имело смысл, поскольку более могущественные существа не захотели бы селиться в пещерах в таком уединенном месте. Не было никакой возможности, чтобы практикующий на стадии трансформации божества или выше заблудился бы так далеко от города только в поисках места для поселения, поэтому, несмотря на обилие духовной ци здесь, определенно не было бы каких-либо чрезмерно могущественных существ, населяющих это место. Однако Хань Ли и так не планировал заниматься здесь слишком долго, поэтому его, естественно, не беспокоили люди, уже населяющие эту гору. Таким образом, он тут же сделал ручную печать, и золотой свет засиял от его тела. Его губы шевелились несколько раз, но не издавалось ни звука, поэтому казалось, что он передает свой голос. В чреве горы, которая находилась примерно в 40 километрах от местонахождения Хань Ли, находился седой пожилой мужчина в парчевой мантии. Он находился в секретной камере, которая была запечатана множеством ограничений, и он делал ручную печать, напряженно рассматривая котел перед собой. Под котлом вспыхнуло голубое пламя, и из котла доносился богатый лечебный аромат. Внезапно непостижимо мощный всплеск духовного чутья полностью проигнорировал все ограничения, существовавшие вокруг секретной комнаты, и спустился вниз, как дьявол небесный. У пожилого человека не было возможности среагировать, пока он не был полностью повален на землю огромной силой, сопровождавшей этот всплеск духовного чувства, и он не мог пошевелить даже пальцем. «Ага». Пожилой мужчина вскрикнул от шока и ужаса. Однако, прежде чем он успел сделать что-нибудь еще, из секретной комнаты внезапно раздался холодный мужской голос. «Мне нужно занять это место для чего-то, и я не хочу, чтобы меня кто-то отвлекал. Все, кто слышит эту передачу голоса, немедленно покиньте это место. Если вы не ушли через день, то можете остаться. Здесь навсегда». После этого краткого ультиматума вспышка мощного духовного чутья внезапно исчезла. К пожилому мужчине сразу же вернулась подвижность, он неуверенно поднялся на ноги с испуганным взглядом в глазах. Подумав на минуту, он наступил ногой на землю и мгновенно вылетел из секретной комнаты, даже не взглянув на котел, который так высоко ценил. 2 часа спустя полоса белого света поднялась с горы и улетела вдаль. Одни и те же сцены разворачивались в разных местах в радиусе нескольких сотен километров. Одна полоса света за другой улетала от этого места в панике, и примерно через полдня горные хребты полностью лишились культиваторов, оставив после себя лишь серию пустых пещерных жилищ. Глава 1760. Первая стадия техники очищения духа. Хань Ли пронзил своим духовным чутьем окружающую местность и, убедившись, что все культиваторы действительно покинули это место, полетел к определенной точке горы полосой лазурного света. Лазурный свет вскоре погас, и перед лицом лазурной скалы появился Хань Ли. Хань Ли с синим светом в глазах осмотрел гору, а затем по щелчку пальца выпустил несколько шаров лазурного света из своего браслета для хранения, а затем во вспышке превратились в несколько огромных марионеточных обезьян. Даже не требуя каких-либо инструкций от Хань Ли, марионетки подняли руки, и с кончиков пальцев каждой вырвались полоски лазурного света длиной около фута, полетев в сторону скалы. Во вспышке лазурного света твердый скалистый склон горы рассекся, как тофу. В мгновение эка появилась огромная пещера высотой около 100 футов, и марионетки-обезьяны вошли в пещеру. Затем Хань Ли провел рукавом по воздуху, выпустив шар золотого света, который кружил вокруг, представая в виде маленького зверя около фута в длину. Это был маленький леопардоподобный зверь с мерцающей золотой шерстью, это был никто иной, как леопардовый кирин. Золотой свет исходил от его тела,
и он быстро расширился до 10 футов в размерах в мгновение ика. На всем его теле были особые черные узоры, а на голове появилась пара коротких серебряных рогов, каждый по несколько дюймов в длину. От его тела исходила неописуемо устрашающая аура, и Хань Ли приказал, патрулируя окрестности, не позволяя никому приближаться к этой горе. Гигантский леопардовый кирин взревел в ответ, а затем из его тела внезапно вырвалась черная ци, и он исчез в земле. Сам Хань Ли просто сел, скрестив ноги на месте, и терпеливо ждал завершения своего пещерного жилища. Он был весьма удивлен нынешним появлением леопардового кирина. Причиной его трансформации было внутреннее ядро монарха темных зверей, которое он поглотил в огромной ледяной области. Поглотив это внутреннее ядро, он провел в спячке более 10 лет, прежде чем окончательно проснуться, и его силы значительно увеличились после этого пробуждения. Он смог легко перейти на стадию пространственного закаливания, и он также приобрел этот угрожающий вид. Хань Ли, естественно, был весьма заинтригован этой трансформацией, но этот зверь обладал намеком на родословную истинного духа Кирина и поглотил демоническое ядро монарха темного зверя стадии интеграции тела, так что было ничего удивительного в том, что он претерпел такую трансформацию. Более того, казалось, что у леопардового Кирина все еще был скрытый потенциал. В течение следующих нескольких десятилетий после его пробуждения Хань Ли накормил его большим количеством духовных таблеток, и он снова эволюционировал до средней стадии пространственного закаливания, а также приобрел несколько мощных способностей. По оценкам Хань Ли, даже средняя стадия пространственного закаливания для него не предел. Несмотря на это, казалось, что леопардовый кирин только-только начал достигать зрелости, поэтому он очень хотел увидеть, как этот зверь будет развиваться. Его нисколько не беспокоила безопасность зверя, поскольку только существа стадии интеграции тела могли представлять угрозу для него, но было практически невозможно, чтобы какое-либо существо стадии интеграции тела посетило эту гору. Помня об этом, Хань Ли закрыл глаза, и несколько часов спустя гигантские обезьяны-марионетки, наконец, завершили пещерное жилище, а затем появились перед ним одна за другой. Хань Ли открыл глаза и провел рукавом по воздуху, чтобы втянуть их в рукав, как шары лазурного света. Затем он встал и перевернул руку, чтобы достать стопку флагов формации. Он поднял руку, и несколько десятков шаров разноцветного духовного света вылетели в его окрестности, прежде чем раствориться в воздухе. В воздухе мгновенно появились бесчисленные всплески белого тумана, проникнув в эту местность, а через несколько мгновений вся гора превратилась в море тумана вместе с областью в радиусе около 100 километров вокруг нее, в результате чего стало невозможным увидеть, что происходило на ней и вокруг горы. После этого Хань Ли сделал печать заклинания руками и хватательное движение, и во вспышке белого света в его руке появилась круглая пластина формации размером с ладонь. Хань Ли указал пальцем на пластину формации и вскрикнул, после чего в тумане возникли бесчисленные серебряные руны, а затем внезапно исчезли в ничто. Только после этого Хань Ли снял пластину формации и зашагал ко входу в свою новую пещерную резиденцию. После того, как он пробрался в пещерную резиденцию, он провел рукавом по воздуху, установив лазурные каменные ворота, полностью закрывшие вход. Затем духовный свет беспорядочно вспыхнул с поверхности каменных ворот и слился как единое целое с окружающей скальной поверхностью, как если бы он всегда был частью этой горы. Из-за того, что Хань Ли управлял своими марионетками, чтобы построить эту пещерную резиденцию, он, естественно, был хорошо знаком с его структурой. Первое, что он сделал, это отправился в сад духовных растений, чтобы посадить несколько духовных лекарств, а затем установил несколько небольших ограничений, направившись прямо в секретную комнату. Сделав несколько поворотов, его встретил вид каменной двери секретной комнаты, и он внезапно похлопал что-то себе по талии. Вылетела слабая тень, превратившись в красавицу в белых одеждах, источавшую морозную ауру. Это была разумная марионетка — кукла. Кукла также отличалась от того, как выглядела раньше. В ее глобель не только была вставлена синяя бусинка размером с большой палец, но и казалось, что в его глазах было немного больше жизни. И, естественно, это был эффект глазурованной водяной бусины. После того, как кукла культивировала это сокровище более 100 лет, ее тело стало чрезвычайно холодным, и казалось, что оно действительно превращается в глазурованное водяное тело. Эффект от этого не был ярко выражен, и потребовалось более 100 лет, чтобы это небольшое изменение произошло, но Хань Ли все еще был чрезвычайно доволен. Кроме того, духовная природа куклы, похоже, также увеличивалась, и это, естественно, было неожиданным, но положительным побочным эффектом глазурованной водяной бусины. Дав кукле несколько простых инструкций, Хань Ли вошел в секретную комнату, а затем поднял руку, призвав желтый футон. Он сел, скрестив ноги на футоне, и закрыл глаза, полностью погрузившись в медитацию, и только слой полупрозрачного лазурного света мерцал вокруг его тела. Хань Ли медитировал так 3 дня и 3 ночи, не открывая глаз ни разу за это время. Горные хребты, в которых он находился, действительно пришли в неистовство. После насильственного выселения с этого места. Многие культиваторы собрали свои вещи и уехали, а некоторые отправились искать убежище со своими друзьями на близлежащих горных хребтах.
Таким образом, культиваторы в соседних районах также узнали о том, что поблизости появился невероятно мощный высокоранговый культиватор. Он был способен полностью обездвижить культиватора зарождающейся души одним только своим духовным чутьем, и он, казалось, был культиватором стадии пространственного закаливания. Таким образом, многие с культиватором чувствовали себя довольно неуютно, молясь, чтобы этот старший не питал никаких негативных намерений. Вскоре после этого они узнали, что Хань Ли ушел в уединение в районе, полностью заполненном белым туманом, и все они почувствовали огромное облегчение. Было совершенно ясно, что это высокоранговое существо не собиралось захватывать их территорию, и действительно казалось, что ему нужно только что-то здесь сделать. Таким образом, даже при том, что они все еще были немного обеспокоены, им не нужно было покидать свои пещерные резиденции. Утром 4-го дня тело Хань Ли слегка пошевелилось, и лазурный свет вокруг него исчез, когда он открыл глаза. Пронизывающий синий свет вспыхнул в его зрачках, но сразу же исчез, и Хань Ли медленно выдохнул. После этих последних 3 дней отдыха его магическая сила и духовное чутье были полностью восстановлены, а усталость, накопленная им во время путешествий, также уменьшилась. Наконец он смог взяться за дело. Созерцательное выражение появилось на его лице, и он перевернул руку, извлекая замысловатую нефритовую пластинку. Эта нефритовая пластинка была весьма примечательна не только из-за слабого золотого света, который исходил от нее, но и потому, что она беспорядочно колебалась в размере на его ладони, как будто обладала духовной природой и могла улететь, если бы он не был осторожен. Не обращая на это внимания, Хань Ли прижал нефритовую пластинку к колбу и снова закрыл глаза. Время шло медленно, и по прошествии неопределенного промежутка времени он тяжело вздохнул, убрал нефритовую пластинку со лба. Затем он открыл глаза, и на его лице появилось задумчивое выражение. На этой нефритовой пластинке, естественно, была техника очищения духа. Эта техника была разделена на 3 этапа, и даже успешное освоение только первой стадии могло бы усилить его духовное чутье как минимум вдвое. Духовное чутье Хань Ли уже было намного сильнее, чем у других существ своего ранга, и если бы он достиг этого невероятного прироста вдобавок к этому, ему стало бы намного легче преодолеть узкое место на стадии интеграции тела. Эффект от этого был бы в несколько раз сильнее, чем от любой духовной таблетки. Таким образом, Хань Ли сразу же начал изучать это искусство культивации сразу после того, как получил его. Он культивировал эту технику с тех пор, как покинул Громовой континент, и во время своего векового путешествия он посвятил этому искусству культивации большую часть своего времени и внимания. Можно сказать, что освоить первую стадию техники очищения духа было довольно сложно, но можно также утверждать, что это было довольно легко. Трудный аспект, естественно, заключался в том, что в мире духов почти не было существ, которые удовлетворяли бы предпосылкам для развития этой техники. У тех, кто не удовлетворял этим условиям, не было возможности успешно развить эту технику, и если бы они все равно попытались насильственно развить эту технику, они бы столкнулись с огромной силой ответной реакции и в результате взорвались бы. Однако духовное чутье и физическая конституция Хань Ли были достаточно сильными, чтобы развить эту первую стадию. Таким образом, после более чем 100-летней культивации он уже полностью понял эту первую стадию и был всего в одном шаге от овладения ею. Информация в искусстве культивации гласила, что из-за того, что это была секретная техника мира истинных бессмертных, написанная текстом золотой печати, каждый раз, когда проходила стадия, происходили необычные явления, поэтому он решил найти тайное место без каких-либо могущественных существ вокруг, прежде чем он сделал этот последний шаг. Хань Ли мог бы уже давно закончить культивацию первой стадии техники очищения духа, но тогда он находился в первозданном мире, и если бы он привлек внимание некоторых могущественных древних зверей, и ему бы пришел конец. Теперь, когда он находился на человеческой территории и в таком уединенном месте, он мог естественным образом завершить свое совершенствование на первой стадии техники очищения духа. Что касается печального вздоха, который он только что испустил, то это было связано с тем, что вторая стадия техники очищения духа была намного более глубокой, чем первая стадия. Таким образом, было бы чрезвычайно трудно его расшифровать, что потребовало бы, по крайней мере, нескольких столетий самоотверженных усилий, и это даже не принимая во внимание строгие условия, которые должны были быть выполнены для развития второй стадии этой техники. Внезапно нефритовая пластинка в его руке внезапно исчезла во вспышке духовного света, после чего он начал вытаскивать серию нефритовых пузырьков разных размеров. Он вынул несколько таблеток из каждого флакона, а затем проглотил их и взмахнул рукой в воздухе, призвав 9 мерцающих серебряных дисков, которые неподвижно парили вокруг его тела. С серьезным выражением на лице он сделал своеобразную печать заклинания, после чего яркий золотой свет вырвался из его тела. Позади него в мгновение эка возникла золотая проекция с 3 головами и 6 руками.